Просыпаюсь до того, как встало солнце, его острые лучи одеяла тайги коснется. Морозный воздух с треском разрезает поступь, начиная новый день, что для простых людей совсем не просто. Пред вахтой он с вниманием обойдет по кругу. Экскаватор для кого-то, для него напарника и друга. Тут свою технику уважают, чтят, не льстят, ведь днем это его дом, что согреет в минус 50. Верная машина надежно прикроет спину, пока дома ждут жены, дети, и это стимул. Ведь от медведей мошкары не защитит щетина, но именно это и делает из мужчин мужчину. Вдали от мегаполисов и виртуальных ценностей, здесь все настоящее, как было и в древности. Родина, долг, цель, честь, и как свой крест нести. Плюс рядом друг, что не подведет в своей верности.